Видосик ледяной. Кстати, не смотрела его. Ой, пятяса. Ура, блин, завтра придет мой чехол, и я буду уже ходить с крутым чехолом. Все будут спрашивать у меня, откуда чехол, а то вот это не очень мне нравится. Наклеечки лепить на чехол, причем он отдирается вообще какой-то тупенький. У меня будет крутой чехол. Так, ладно. Так, пожалуй, надо распеть свой прекрасный голос. Блин, вот бы из пенопласта сделать сцену. Как раз присмотрела себе крутой микрофон и колонку недорогую. Да, но это пока мечты, потому что фурнитура все будет то готова к лету. Потому что как же я буду просить деньги? А? Причем столько. Микрофон 2500 и колонка 1748 рублей где-то. Я не помню сколько. Ладно, надо поиграть. Стоп, я же хотела распеть свой голос. Буду сейчас петь. Пойду. По ветру кто-то разбудил злую королеву. Против моей любви хватит машинам и людям, бульварам и домам. Белая метель, белая метель. Белая метель, белая метель, на тебя, это все о тебе. Белая любовь моя, белая, белая. Что поделать? Порисовать точно. Музыка всего. Она такая. Давай, точно написала. Какой-то крем. Да, у меня дома есть несколько ходов. Ладно, ну, что? Так, что я поняла, что это там крем, который... Ой, кусок столила, пофигу. Вот этот, ой, не знаю, что это. Ладно. Вот, ну что это такое было? Так, где моя карандаши? Они ж вот так лежат. Можете мне другим писать. Что я опять думала писать? Что же это было такое? Может, бейсбол? Кошка. Записала мне подсказку, прям точно записала. Потом знает буковки вообще. Приходите с нами. Может поиграть в лол, куколку лол. Надо ее надеть. Вообще ничего не хочется делать. Может, свою бумажную? Нет. Что же поделать? А может попробовать все-таки вот этот крем, да, посмотреть, что-то интересненько. Даже не знаю. Ну ладно, попробую. Крем буренка. Ну, здесь корова, а там му написано было. Логично, ладно, давайте. Открыть надо. Нет, надо на камеру. Всем привет, ребята.
С вами я, Настя, и сейчас какая-то фигня творится, я решила сейчас порисовать, и смотрите, какие-то подсказки. Я смотрела у Animate BI, но чтобы ко мне это странно как-то. Смотрите, здесь написано крем, здесь му. В общем, первая подсказка крем, му и хэштег стори. В общем, ну я так поняла, это крем-буренка. У меня есть крем-буренка, хорошо помогает мне от у меня аллергия. Вот такая. И, в принципе, хорошо помогает. В общем, сейчас мы с вами вместе откроем. Какие-то каракули. Чуть жирненькие теперь руки. Причем, ребят, смотрите, здесь опять же хэштег стори. Только что-то не влезло у них. Написано, кстати, обычной ручкой. Ну что-то это. Ну что-то зачем. Ладно. Я не знаю, что это. Смотри, здесь сетка. Это похоже на подоконник. Это похоже на окно. Как раз вот 3 отсека. Сетка. Но у нас не такие каракули, конечно. У нас красивее. Мне кажется, реально это. Вот это. А это, наверное, на скотче подсказка. В общем, ребят, сейчас будем смотреть. Хоть мне очень страшно. Положу вот сюда пока подсказки. Ну, в общем, пошлите. Так, ребят, извините, что чуть-чуть мусорно. Так, мой домик, силиконы мои. Так, сейчас. О, ребят, я сейчас через камеру видел, смотрите. Ребят, может, кстати, зимой светло, блин, хоть сейчас уже 16:36. Ой, ребят, смотрите, блин. Сейчас я, ой, оторву. Вот, ребят, почему вернусь к обычному фону видео. Что картонки, если вы видели картонки, ставьте лайк. Ну, извините, пожалуйста. Скотч, кстати, у меня точно такой же малярный скотч. Странно. История. Опять хэштег история. Что за история? Что за история? Просто. Так. НВ. Или же H. Или как? Я не помню эту буковку. Или B. НВ и шапочка. Фух, ребят, я сейчас подумаю и вернусь к вам. Понимаю. Точно. Вот. Так, ну-ка включу камеру. В общем, ребят, я поняла, что это. Это, значит, Наташа Водянова. Вот. И вот эта шапочка, в общем, ребят, блин. В общем, ребят, знаете, что скоро выйдет влог. В влоге я вам скажу, откуда у меня вот эта шапочка. В общем, смотрите, вот. Вот видите, вот эту шапочку. В общем, во влоге скоро выйдет влог. Я его снимала 11 марта. 11 марта? Что? Я его снимала 11 марта. И я все еще его не смонтировала. Видишь, у меня просто язык заговаривается из-за этого всего. Я очень напугана. Одновременно это довольно интересно. Я обожаю квесты. В общем, мне не нравится ее подставка. Мне вообще она не нравится. В общем, вот. Интересно, где же может быть подсказка? В общем, ребят, я без понятия, где подсказочка. Господи, волосы мамочки. И все это видеть. Где же она может быть? Я просто, ребят, без понятия. В общем, сказочка. Тур-тур-тум. Ну ладно, в общем, ребят, я без понятия. Это ножницы, ребята. Это просто ножницы дизайн. В общем, я без понятия, где подсказка. Ну, в общем, если вы
увидели, может быть, подсказку, пишите в комментариях. И ладно, я тогда поищу подсказку. Ну, подожди, что я везде смотрела. Под шапкой тоже посмотрела. Вот видите, под шапкой, в шапке. Ничего нету. В общем, я не знаю, что. Где? Ну, может быть, найдем что-нибудь, подсказочку. А пока, может, я неправильно отгадала. Ну, я уже куклу чуть не сроняла. Мне нравится ее подставка, потому что она, видите, мне не нравится вообще, как она. Видите, как она вот так вот упирается все время. Ну, в общем, я пошла искать. Пум-пум-пум. В общем, надеюсь, вам понравилось мой видосик, мой некий фильм, пародия на Тэбэй у аниме. И когда это видео наберет, давайте 20 хотя бы лайков и хотя бы одну отгадку, где находится подсказочка, тогда я сниму новую серию. Всем пока! Поддержите меня лайками, подписочками и, конечно же, пишите, если вы нашли подсказочку. Я вас всех очень люблю. А то что такими же позитивными и креативными. Всем пока. И да, кстати, я еще передам привет тому человечку, который первый найдет подсказку.